Всем опять привет! Сегодня делюсь очень серьезным рецептом. Мне он очень понравился. В прошлом году я готовил рыбные тушенки. Вот. Рыбакам иногда везет. Пришла осень. Мне попался на охоте один хороший сомик, 13 килограмм. Вот. На удивление, вот я его расфилеил. По сути, это все мясо с него. Вот. Подоставал с морозилки все, что было. Леночка, леща, щука, сазанчик был один сентябрьский. Вот, решил со всего этого дела сделать разных тушенок. Разных. Вот, сразу покажу, что я подготовил пол-литровые баночки. Я их уже помыл, прогрел в духовке там при 80 градусах 20 минут. Они у меня готовы. Вот. Дальше мы сейчас разделываем рыбу. Вот, например, сазана я рубаю на такие вот кусочки. Я готовлю не в автоклаве, поэтому в духовке буду делать по-простому. Сразу объясню саму суть. Автоклав покупать — это затраты. Не скажу, что это очень просто, но очень классно, правда. Потому что можно с хребтами рыбу закладывать, она вся сварится. Вот. А у меня, скажем так, для тех людей, кто заниматься этим тушенками в принципе не хочет. Ну вот пришел момент, октябрь, собралась рыба так, что можно сделать. Я раньше делал рыбные котлеты, морозил. Вот. Но уже все, любое блюдо рано или поздно приедается. Тушенки мне очень нравятся, потому что едешь куда-нибудь на природу, по грибы, ты просто ее закинул, пригодилось, открыл. Не пригодилось, привез обратно в погреб, занес. Вот, отличная штука, вкусно. Вот. Сразу по теме. Буду пробовать с леночка. Леночка я не чистил от луски. На свой страх и риск, да, снял просто с хребта, с ребер срезал. А вот, ну вот так вот в луске попробую. Вот, не понравится, просто буду знать, что ленок не идет, потому что жарю ленка я именно так. Я луску не снимаю, у меня керхера нету. Щучка — это все понятно, я уже в прошлом году готовил, мне понравилось. Вот, карпика режем вот такими небольшими кубиками. Вот. А сом — это отдельная тема. Сом. Вообще я его правильно как для себя чищу. Вот, если идет сом, здесь начинается анальный плавник, требуха пошла и хвост. Кончик хвоста, требуха — это сплошной жир, специфический, невкусный. Я вдоль плавника делаю розрез сюда, сюда, потом по хвосту натрезь, срываю эту всю требуху, вот, потом воротник вот этот его, вот, вместе с кончиком хвоста. Это я выбрасываю, вот, потому что даже на уху у него очень специфический жир. Вот, потом вдоль хребта натрезь, снимаю ножичком филе. Вот, и что важно, даже на жарку я всегда делаю так. Вот если это кусочек попался, ну, вырезан у меня вот со шкуркой, ложишь, берешь простую вилку, кончик шкуры приколол и вот так вот ножичком срезаешь. Легко срезается от шкурки, получается вообще вот такой вот кусочек мяса. Вот, поэтому сома мы режем в принципе произвольно, бы в баночку залез. Потому что у него мелкой кости нету, там развариваться особо нечем. Итак, разделываем рыбу сейчас, подготавливаем, банки готовы, дальше буду рассказывать. Так, мы разделали рыбу. Постарался. Так, леночек, это просто моя проба. Лящ, карпик, щучка небольшая была, ну, может быть, баночка соберется. Это амурчик еще летний в морозилке ждал с этого момента. Ну вот и сомик. Так, продолжаем дальше. Стандартную тушенку, то, что я в прошлом году делал в масле. Все, значит, вот сейчас вот 2 баночки и соберем. Гвоздичка. Гвоздичка. Я в прошлом году бросал 3-4 штуки. Скажем так, на любителя этот вкус. В этом году я решил 2 штучки, чтобы не перебарщивать. 2 гвоздички бросаем на дно.
Не больше одного 100%. Это даже крупноватый, мне кажется, пополам. Лаврушечка. Вот если большой лист пополам бросили. Черные перчики в прошлом году только черный бросал. По 5 горошин. В этом году решил так вот. 3 горошинки, 4 горошинки в одну банку. 4 горошинки в другую банку. И решил попробовать в этом году хотя бы вот по одной горошинке дать именно душистого перца. По одной горошинке бросаем. Так, что у нас дальше? Пакуем банки. К примеру, вот стандартное масло. Это мы сейчас начинаем закладывать. Вот одну банку скорпа заложим. Ложим слойчик небольшой скорпа. Припаковываем. Рыбка уваривается. Припаковываем. Вот слой дали. Вторую банку будем делать из сама. Бросаем сомика. Пару кусочков. Вот, сразу могу сказать, что на литровую баночку соли нужно плюс-минус чайная ложка. Поэтому наложили первый слой, вот так вот сыпнули третью часть ложки. Плюс-минус это уже мелочь. Дальше закладываем, чтобы не перепутать, только я хочу отдельно распробовать каждую рыбу в тушенке. Закладываем сюда дальше карпа. Еще один слой. Сюда сомика пару кусочков кидаем. Так. Опять третью часть ложки соли. Третью часть. Перебарщивать не стоит. Вот. И докладываем банку. Не то чтобы доверху, но так вот уплотняем. А вот в принципе баночка с карпом готова у нас. Сюда теперь доложим сомика. В принципе достаточно. Даже чуть, можно сказать, переборщил, можно чуть меньше. Вот, что мы дальше делаем, я так, в принципе, вкратце расскажу. Вот, уже баночка собрана, все специи, соль, все собрано. Сейчас мы собираем так все эти банки, ставим в духовку, включаем духовку первый час 110 градусов. Час она стоит 110 градусов. Баночки есть два варианта. Или накрыть крышкой. Хотя вот мое мнение, что резинку тогда стоит снять крышечкой накрыть. Либо в прошлом году я просто фольгой покрывал, так чтобы не слишком оно выкипало. Накрываю фольгой, все. Первый час 110 градусов, второй час повышаем до 140. И вот после 2 часов, если это стандартная тушенка моя в олии, после 2 часов тушения я заливаю рюмку. Я еще это покажу обязательно. С меня видеоблогера никакой, конечно. Вот. Но повторюсь, я потом покажу вам, что выливаю сюда 50 грамм олии и еще тушу. 2 часа при 140-150 градусах. Можно 2-3 часа. Вот, в зависимости, к примеру, ну, чтобы косточка вся стушилась. Вот. И после этого я достаю крышечки. Тоже закладываю туда, стерилизую. Достаю, закручиваю. Все, на зиму тушенка готова. Но это еще не конец рецепта. Я еще процесс буду снимать, чтобы оно было понятнее. Вот. Для себя, для удобства, уже перед тем, как закладывать, чтобы потом не перепутать, я себе просто подписываю. Вот. Карп масле. Мне потом просто интересно, какая это самая. Здесь подписываем сом масло. Так, да. И теперь про мой эксперимент. Вот. Я родился еще в Советском Союзе. И в памяти сидят кильки в томате. Рыбные консервы в томате. Все хочу попробовать.
Боюсь испортить, но решил все-таки рискнуть. В интернете перерыл уже кучу рецептов. Все готовится в автоклаве. Но покупать автоклав и в автоклаве готовить, я тоже не сказал бы, что это так легко и просто. Это все закладывай, подкачивай. Вот, я понимаю, что там косточки все свариваются, все это удобно. Но не каждый будет покупать автоклав, чтобы раз в 3 года там какую-то тушенку готовить. Не каждый готовит. А так, одноразово попробовать. Вот, решил попробовать все-таки в томате сделать одну консервочку. Вот, увидел несколько рецептов в YouTube, перебрал, пересмотрел. Вот, кто-то разводит томатную пасту до уровня томатного сока с водой. В принципе, можно попробовать и так само подписать. Что будет вкуснее, тот рецепт и лучше. А в одном рецепте просто на дно ложили столовую ложку томатной пасты. Вот, и тушили. Я хочу попробовать, в принципе, чего у меня много. Сома и сазанчик. Вот, хочу попробовать одну баночку того. Попробовать так, что на дно, вот буквально, скажем так, все по стандарту. Перчик душистый, перчик черный, по пару горошинок. Так, что у нас там дальше? Лаврушечка пусть тоже будет по листику. Гвоздичка, она свой вкус дает. Вот на любителя, но вот по одному, по два можно бросить. И вот хочу сейчас попробовать просто сделать так. Столовая ложка томатной пасты. Испорчу, будет на моей совести. Столовая ложка томатной пасты. Я уже потом в конце даже приготовления я вам покажу, в принципе, что даже на вид оно получилось. Вот. А еще 2 баночки сделаю так, как делают развод до уровня томатного сока. Вот. Мы это положили. Теперь дальше все, в принципе, делаем по стандарту. Да? К примеру, если это карпик, закладываем первый слой. Треть соли. Второй слой. Треть соли, но по сути это уже не треть, а можно сказать, что полная ложка. В принципе, то и достаточно. Докладываем до полной банки. Ну вот паста. Оно будет томиться. Посмотрим просто, что оно покажет. Будет плохо, если паста пригорит. Что я могу ожидать в духовке, потому что все это готовят в автоклаве. Либо она все-таки расползется, это будет тушенка в томатной пасте. Ну, испорчу. Будет наука на всю жизнь. И вы будете знать. Вот, то же самое с сомом. Первый слой. Чуть-чуть сольки. Второй слой. Так, из расчета, чтобы в районе чайной ложечки было соли. И все будет хорошо, это уже проверено. Вот, в принципе, вот 2 баночки на пробу сейчас подпишу, что это томатная паста, просто сугубо, скажем так, в своей концентрации на дно. Вот, еще 2 баночки попробую разбавить с водой и залить как бы это все дело массой. Ну, возможно, я сейчас это тоже покажу. Так, продолжаем наш эксперимент. Вторые 2 банки в томате я буду делать так. Вот я заложил амурчика, полбанки уже с пол-ложечкой соли. Вот и сомика заложил. Вот, а лишь попробую чуть по-другому. Из расчета, что столовая ложка на банку, кружку я ложу 2 столовые ложки томатной пасты. Разбавляю водой, ну скажем так, для пробы, вот, чуть выше, чем полкружки. И просто это все сколотаю. Конечно, у меня такое ощущение, что возможно... Ну посмотрим. Ну вот разбавил до уровня, скажем так, хорошего томатного плотного сока.
Вот, это проба, скажем так. Метод проб и ошибок. В YouTube я сколько не искал, я не нашел такого людского способа, только под автоклав. Вот. Для нас, простых смертных, у кого автоклава нету, вот такой способ. Вот. Пробуем вместе с вами, попробуем, что будет. Так, заливаю, я думаю, что она спустится. Ага, тут трошки рыбы переложил. И вот то же самое сюда заливаю. Вот. Напоминаю, что соли я положил все по стандарту, то бишь чайная ложка на пол-литровую баночку. Вот. Что мы сейчас дальше просто сделаем? Сделаем по-другому. Вот, если сюда, вот сюда трошки переложил, сейчас мы сделаем так, чтобы вот это вот дело пролилось. Вот. Я переживаю только за одну, как бы этот сок не начал подгорать. А лишь оно накрыто, посмотрим. Если получится, то в принципе даже возможно будет и вкусно. Вот. Что мы дальше делаем? Это у нас амур, это сом. Да. Докладываем рыбы до полной банки. А что получилось, я по-любому обещаю вам, что в комментарии даже напишу. Так, тут получилось совсем как-то нехорошо. Придется чуть сока слить. Да, переборщил чуть-чуть. Переборщил чуть-чуть. Короче, добавляем рыбку. Так, да. Методом проб и ошибок научимся. Добавляем рыбку. Вот. И сюда добавляем опять же пол чайной ложки соли. Но это мой такой эксперимент. Я сразу говорю, что да, я сейчас чуть-чуть сока поубавлю, чуть-чуть переборщил, да, чуть сока поубавлю ложкой. Вот, ну, будем пробовать. Итак, проба номер 1. Про тушенку из лына я еще не слышал. Вот это я буду, наверное, первым. Вот. И все вам расскажу, как оно получится. Ждите новостей из духовки. Так, все подготовили, все подписали. Подписал так в томатном соке, и в томатной пасте, и в масле. Лын, карп, амур, все подготовлено. Крышечки я на всякий случай резинки поснимал, накрыл, ставим в духовку. На ближайший час 110 градусов прогрева. После часа поднимаем температуру еще на час на 140-150 градусов. Вот после этого будет, я буду еще в процессе показывать вам все. Вот пока на данный момент ставим это все дело на 110 градусов на первый час. Прошло полчаса. На 110 уже в принципе прогрелось, но еще не кипит. Поднимаем на 140 градусов, можно на 150. Прошло 2 часа, вот, пришло время доливать аллею в ту тушенку, куда я закладывал только рыбу. Вот, вкратце скажу так, то, что я вижу уже. Вот она, запах стоит, конечно, неимоверный в квартире. Гвоздика, рыба, неплохо. Вот видно, видите, куда я давал только рыбу, вот рассол. Рассол. Как это назвать? Вар. Вот. Сейчас в эти банки, где была только рыба, я добавлю по рюмке 50 грамм по рюмке аллеи. Вот, по поводу сока томатного и пасты. По крайней мере, сейчас как гляну, то туда, куда я добавлял только пасту на дно, столовую ложку, выглядит лучше. Куда я добавлял сок, все равно оно начало кипеть и чуть-чуть, скажем так, покипало, и выгляд
Вот паста более такой, как более насыщенный такой цвет красный. А вот там, где с соком, такой бледненький, и вот видно, что выкипало. Поэтому пока на данный момент я вижу больше, что все-таки, наверное, столовая ложка пасты на дно более правильно. Ну, попробуем, посмотрим. Сейчас по рецепту доливаем олею. Я решил, что доливать ее буду только в те банки, где не было никакой пасты, ничего, только рыба пустила свой сок. Туда наливаем по рюмке олея. Ну вот, видно, посмотрите. Вот, куда ничего не добавлял. Вон сок. Вот. И поливаем сейчас рюмку олеи просто сюда. Можно чуть, конечно, добавить там, где и томат, но я решил не рисковать, потому что там, где томат, там я вижу, сока хватает ей. Вот это с соком томатным. Хотя, может быть, столовую ложку линуть. Сейчас подумаю. А вот это с томатной пастой, видите? Он пахнет замечательно. Я сейчас подумаю. Ну все, закончилась наша 5-часовая эпопея. Вот, теперь баночки достаем, просто закручиваем, вставляем резинки обратно. Вот это стандартная такая излана в масле, что я делал. Это с томатным соком, что-то по виду, скажем так. Ну, попробуем, как на вкус будет. А этот именно с томатной пастой, то по виду мне больше понравилось. О, теперь все, остается только позакручивать. Пахнет отлично. Все, всем спасибо. Прошли сутки. Я уже все консервочки отнес в погреб. Как полагается, кстати, когда я их позакручивал, ставил их остывать в перевернутом виде, крышкой вниз, накрыл одеялом. Не знаю, так это принято. Вот. Одну баночку оставил дома, сразу перепроверить способ с томатной пастой. Вот. Открыл именно не соком, потому что по виду мне показалось, оставил карпа в томатной пасте. Вот, открыл тут еще баночку. Вот. Сейчас вместе с вами посмотрим, что у нас получилось. Все кусочки. Ну, по виду консерва, да и консерва. Вот сразу. Угу. Так, как и в прошлом году. Отдельные некоторые косточки не переварились. Супер вкус. Отлично. Мне больше нравится, чем в масле. Именно в томате. Вот насколько я взял кусочек спины, там по-любому должны быть кости, но ни одной косточки. Ни одной косточки. Все переварилось. Ну, на вид вроде бы аппетитно и вкусно. Все, спасибо за просмотр.